Да, звук Audio Jungle, то есть это мелодия взята с Envato Elements, скорее всего. Окей. Но мне не хватает здесь звуковых эффектов. Хотелось бы еще чуть-чуть доработать звуковых. Из звуковых эффектов я слышу только лишь пш, вот это вот все дело. Ну, диви, тут іще з того, що про звукові ефекти, прям клієнт звертав увагу, що йому ці пш-пш, ці звуки прям потрібні, щоб в роботі були. Може, люди просто на цьому, знаєш, типу, сфокусувались, якби. Работа номер 5. Кидай. Виталий Кочкин. Реально. Давай, щоб ми, коротше, не збивалися, кажеш, голосуємо роботу номер 5, і я буду там робота номер 6, я буду відправляти. Хорошо. 10, 8, 5, 8, 9, 9, 7, 9, 7. Лаконично и быстро. Да, пока что это мой фаворит. Дальше идем. Стадник Максим сделал 2 работы.